Самые главные и актуальные новости дня в эфире телеканала «Милет». Информационная программа «Хаберлер». Сегодня вторник, 28 февраля. В студии Нариман Тарсинова. Добрый вечер. Наши корреспонденты готовы рассказать вам о всех последних событиях на полуострове и в мире. Жители села Красная Зорька утопают в грязи. На 4 улицах села началась замена старого водопровода. Оказывается, скорая помощь приехала выручать скорую помощь. В Крыму открылось еще 2 детских сада. Вообще замечательно, все так красиво, уютно. Известный скульптор Айдер Алиев отмечает 65-летие. Особенно я горжусь, что здесь мы отвели раздел, посвященный моей бабушке Хатидже Бубо Алиевой. О всем самом интересном смотрите в нашем выпуске. Число крымчан, поддерживающих воссоединение Крыма с Россией, за 3 года увеличилось. Об этом заявил глава Крыма Сергей Аксенов. В интервью информационному агентству ТАСС глава республики ответил на вопрос о том, какое число жителей полуострова проголосовало бы за воссоединение с Российской Федерацией, если бы референдум проводился сейчас. Я глубоко убежден, еще раз говорю, что и процент бы явки был бы выше, и процент проголосовавших в общем количестве, в абсолютных числах был бы гораздо выше, даже чем непосредственно в 2014 году. Глубоко в этом убежден. Просто никакой целесообразности проводить повторно, я считаю, нет. Референдумы, там народ в данном случае паразитирует на этой теме, я имею в виду в том числе иностранцы, которые там предлагают, давайте еще раз. Зачем? Один раз все состоялось, то есть никому подтверждать мы ничего не собираемся. В данном случае мы в российской юрисдикции сделали все согласно на тот момент международного права. Не были даже нарушены и украинские законы на тот момент, в связи с тем, что был вооруженный переворот. Поэтому Крым всегда был и есть, будет российским. И это уже вот последнее было изменение уже навсегда. Глава Республики Крым отметил, что в конечном итоге, когда здравый смысл возобладает, власти Украины также смирятся тем, что Крым воссоединился с Россией. В рамках региональной недели депутат Государственной Думы Руслан Бальбек продолжает проводить встречи с гражданами. Наши соотечественники обращаются с разного рода проблемами. В основном это проблемы, касающиеся земельных отношений и социальной сферы. Какие вопросы на повестке дня в этот раз, знает наш корреспондент София Шукурова. Житель села Фонтаны, инвалид 2-й группы Абдуль Каракаш еще в 2014 году столкнулся с аферистами, которые переоформили его участок на себя. Проблема длится уже более 2 лет. После многочисленных обращений в различные инстанции Абдульбей озвучил свою проблему на приеме граждан у Руслана Бальбека. Вопрос стал решаться. Специалисты депутата Госдумы приложили усилия и помогли нашему соотечественнику выиграть 2 суда. Но впереди еще одно заседание. Абдульбей надеется, что справедливость восторжествует. Нагрянули мошенники, прокрутили, которые документы с правом собственности на землю. Люди годами бегают, не могут оформить. Они пришли на ровном месте. Именно тот человек, к которому я обратился, чтобы он мои документы оформил, он оформил эти документы на свою мать. И сейчас пытается выиграть суд. И уже за 3 месяца 5 клиентов приводил. Уже говорит, что он продает эту землю за $40 000. На встрече с Русланом Бальбеком Абдуль Каракаш поблагодарил депутатов. 1,5 года идут суды. Спасибо Руслану Исмаиловичу, что хорошего адвоката дал, подсказал. Все, так сказать. Надежда только вот на его команду, честно говоря. Больше мне надеяться некого. В свою очередь Руслан Бальбек пообещал, что и дальше будет контролировать данную ситуацию. Поэтому вы не переживайте, мы на полдороги вас не оставим. И конечным результатом должно быть, Ирина Петровна, это получение правоустанавливающих документов, чтобы мы сопроводили до конца. Группа людей, совершавшие такие преступления, несомненно, будут наказаны, утверждает депутат Государственной Думы Руслан Бальбек. Обладая некими административными ресурсами, аферисты, прикрываясь законом, совершали преступления. Это захваты рейдерским путем земельных участков, на которых люди проживали более 20 лет. Явными жертвами стали 3 семьи – Каракаш, Лапа и Абдурамановы. На основании решений, которые выдавались с 11 по 13 год, отменяя решения первичные, которые люди получали в 90-х годах. И, естественно, уже есть попытки по каждому случаю, когда люди пытались, реализуя свой преступный замысел, продавать эти земельные участки уже 3-им лицам, оставляя наших соотечественников без крова, без крыши над головой. Поэтому данные
вот все случаи будут переданы в правоохранительные органы. И, конечно же, со всем этим наследием мы однозначно разберемся, да, то есть и вернем земли соцкультбыта, и по каждому случаю отдельно будут разбираться правоохранительные органы. Не допустим, чтобы, пользуясь незащищенностью или теми методами, которые были заложены еще в украинский период, люди реализовывали свои преступные замыслы. Жительница Геленджика Сусана Рябова столкнулась с незаконным уголовным преследованием. С 2016 года Сусана Ханум занимала должность исполняющего обязанности главного врача в санатории. Рассказывает, там столкнулась с осуществлением незаконной коммерческой деятельности. Решила покончить с этим, но все обернулось против нее. Уголовное преследование признано незаконным, необоснованным. Меня выпустили, но не освободили. Мне сменили меру пресечения с ареста на подписку о невыезде и просто выпуская вручили уведомление об открытии еще одного уголовного дела на меня. Ваше вмешательство, ваше обращение в адрес генерального прокурора хотя бы немножко стабилизировало эту ситуацию, дало мне надежду, что это действительно будет рассмотрено справедливо, и это уголовное преследование, которое уже признано незаконным, остановится. Эльвира Халилова обратилась к депутату Госдумы с проблемой получения гражданства. В Крыму она вместе с семьей проживает с 2014 года. 2 года работали по патенту. Я обращалась именно по своему сыну и по своему братишке, так как они являются кормильцем нашей семьи. У нас семья из 5 человек. Руслан Исмаилович, его великолепная команда помогла мне в этом вопросе. И у нас решился вопрос о РВП, разрешение временного проживания на территории Крыма. Уже завтра Руслан Бальбек проведет личный прием граждан, на котором все желающие могут обратиться с волнующими вопросами. Напомним, такие приемы проводятся каждый месяц в ходе региональной недели депутата. София Шукурова, Эдем Исмаилов, Дмитрий Низовой, телеканал «Миллет». Сегодня в Кировском районе состоялось торжественное открытие 2 детских садов, в частности в селе Партизаны и Первомайское. Теперь дети смогут получать дошкольное образование. На мероприятии присутствовали и представители власти. Там побывала наш корреспондент Султания Ситакаева. В селе Первомайское Кировского района на базе детского сада «Ягодка» за 2 месяца установили новое модульное дошкольное учебное учреждение. На приобретение детского сада на 110 мест из федерального бюджета было выделено 49 миллионов 200 тысяч рублей. В новом заведении предусмотрен пищеблок, медицинский кабинет и современная детская мебель. В Первомайском у нас поселении, конечно, очень большая очередность, так как у нас к нашему поселению относится 7 сел. Деток очень много на очереди. Конечно же, у нас уменьшится очередь, но недостаточно. С нетерпением открытия детского сада ожидали местные жители. Эльвина Алимова уверена, ее дочь Ильяна в новом детском саду будет с пользой проводить время и заведет много хороших друзей. Садик очень понравился, вообще замечательно, все так красиво, уютно. А вот в селе Партизаны детский сад «Колокольчик» совсем недавно обогревался одной буржуйкой. Было холодно, протекала крыша. На данный момент в заведении полностью заменили крышу, провели отопление и канализацию. 14 миллионов. Вот на эти деньги у нас вот этот получился красивейший, прекраснейший детский сад. То есть мы сейчас примем всех желающих детей. Очередности у нас нет. То есть у нас мы рассчитываем на 4 группы. Количество детей 70-80 детей. Эльзара Таирова отметила, что в этот детский сад ходил ее старший сын. Рассказывает, что в учреждении была старая мебель и холодные синие стены. Эльзара признается, сегодня настоящий праздник для всех родителей. Она очень рада, что ее 3-летняя дочь Эмине будет ходить в уютный и красивый детский сад. После ремонта, конечно, нас все впечатлило. Очень красиво. Сделано все качественно. Очень современную мебель, то есть кровати, игровые игрушки, все новые. Депутат Государственной Думы Российской Федерации Константин Бахарев подчеркнул, что проблема нехватки мест в детских садах наиболее остро стоит в сельских населенных пунктах. Поэтому из федерального бюджета для ликвидации очередности выделено 2 миллиарда рублей. И теперь наша общая задача – это обеспечить эффективное освоение этих средств, чтобы к концу 2019 года мы полностью решили проблему с очередностью в детские сады. В целом по Кировскому району до конца этого года еще планируется закупка 1 модульного детского сада на 150 мест. Султания Ситакаева, Алишер Алимов, телеканал «Миллет».
С сегодняшнего дня на должность крымского вице-премьера вступает Борис Зимин. Соответствующий указ опубликован на официальном портале правительства республики. Кандидатура Бориса Зимина на должность вице-премьера была согласована Госсоветом Крыма на сессии 22 февраля. В Республике Крым он будет курировать топливно-энергетический комплекс и сферу жилищно-коммунального хозяйства. Депутат Государственной Думы Руслан Бальбек заявил, что командующий военно-морскими силами Украины вице-адмирал Игорь Воронченко говорит неправду о разграблении оставшихся в Крыму после воссоединения полуострова с Россией украинских кораблях. По словам Игоря Воронченко, оставшиеся в Крыму украинские корабли якобы используются Черноморским флотом Российской Федерации в качестве доноров, то есть разбираются на запчасти. Руслан Бальбек отметил, что большинство кораблей держатся на плаву лишь благодаря канатам и огромным поплавкам, а также российским морякам, которые следят за тем, чтобы каждая боевая единица не затонула. Экономическая блокада Донбасса наносит значительный ущерб экономике Украины, поэтому необходимо принимать срочные меры, заявил глава Федерации металлургов Украины Сергей Беленький. По его словам, из-за блокады годовой бюджет недополучит около 100 миллионов долларов. Страна потеряет 2,5 миллиарда валютной выручки и лишится 45 тысяч рабочих мест. В конце января 2017-го группа бывших участников боев в Донбассе, среди которых депутаты Верховной Рады Украины, блокировала грузовое железнодорожное сообщение с территории самопровозглашенных ДНР и ЛНР. В результате блокады в стране стала ощущаться нехватка угля. Транспортная блокада Донбасса лишь увеличивает напряженность в регионе, а нежелание украинских властей ее перекрыть вызывает недоумение, отметил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Жители села Красная Зорька Симферопольского района страдают от плохих дорог. В прошлом году село попало в программу Министерства сельского хозяйства и устойчивое развитие сельских территорий. В рамках проекта на 4 улицах началась замена старого водопровода и укладка нового. В процессе замены системы водоснабжения была перекрыта дорога, в результате полностью нарушилось дорожное покрытие улиц. Жители Красной Зорьки устали от неудобств и обещаний. Наша съемочная группа побывала на месте событий и попыталась разобраться в этой ситуации. С 91 года, первые года, была точно такая же дорога. Потом мы своими силами стали закупать щебень, все, что могли, и сыпать на эту дорогу. Более-менее за 25 лет мы ее выровняли. Жители села Красная Зорька были рады тому, что на их проблему обратили внимание. Ведь система водоснабжения устарела, трубы пришли в негодное состояние, а кое-где и вовсе прогнили. В декабре прошлого года начались долгожданные ремонтные работы, но радость жителей длилась недолго. Приехал экскаватор и прорыли ров для трубы 1,5 метра. Глыбы грязи кругом, кучи. Перейти невозможно с одной стороны на другую, абсолютно. Грязь вся жидкая, люди проваливаются, практически полностью проваливаются. В калошах пройти тоже невозможно, нужно одевать охотничьи сапоги. Проехал грейдер, вот этот большой экскаватор, остались большие эти полоски от колес и все. Земля вверху, машина садится на низ, получается, колеса висят. Из-за болота автомобилисты вынуждены оставлять машины в начале улицы и идти домой пешком. А смельчаки, решившиеся припарковать машину у дома, в буквальном смысле выгребают грязь лопатами. Вот лопата для этого специальная, галоши, и выкапываем, чтобы можно было выезжать на дорогу. Пока наша съемочная группа находилась на улице Ключевая, автомобиль рабочей бригады завяз в грязи. Его пришлось буксировать экскаватором. А что же делать местным жителям, у которых нет трактора? Приходится толкать всей улицей. Даже скорая помощь не может подъехать по вызову. К нам как-то ночью по срочному вызову приехала скорая помощь. Потом смотрю, едет еще одна скорая помощь. Оказывается, скорая помощь приехала выручать скорую помощь. То есть застряла. Дороги такие, что она застряла, не могла выехать. Ну, пришлось и людям помогать, выходили ночью. На улице проживает много пенсионеров и семей с маленькими детьми. Родители вынуждены обувать детей в калоши или резиновые сапоги, чтобы они спокойно могли дойти до ближайшей остановки. У Зеры Сейдометовой 2 несовершеннолетних детей. Детский сад они ходят в соседний поселок. Каждый день утром, вечером надо вывозить. Вывозить на машине отсюда нереально. По этой трассе приходится оттуда. Там тоже раскопали. Невозможно выехать. А дети, и так ребенок месяц не ходил в садик из-за вот такой вот дороги. Председатель гвардейского сельского поселения Игорь Чичкин отметил, что работы по замене старого водовода еще не закончены. После того, как работы будут закончены, сдано это все будет,
Вот, мы проведем работы по ремонту дорог. Ну, там, к сожалению, дорог и не было. Была просто, как-то накатанная, скажем, полевая дорога по этим улицам. Поэтому будет нормальное щебеночное покрытие на этих улицах. Они уже включены в программу по восстановлению. Поэтому проблема будет решена. Ну, а людей, естественно, в первую очередь мы извиняемся за это, как это называют, причиненные неудобства. По-другому построить невозможно. По словам Игоря Чичкина, объект планируют закончить к концу марта, а к ремонту дорог приступит ориентировочно в мае, после определения подрядчика. А пока жителям села Красная Зорька остается запастись терпением и вот такими вот сапогами. Айша Шулакова, Аким Бекиров, телеканал «Миллет». Сегодня состоялось итоговое расширенное заседание коллегии Министерства культуры Республики Крым. В заседании приняли участие более 300 человек. Министр культуры, председатели, члены Комитета Государственного совета по культуре и вопросам охраны культурного наследия, заместители глав администрации, руководители структурных подразделений сферы культуры и администрации, руководители детских школ искусств, клубных, библиотечных и музейных учреждений, а также республиканских учреждений культуры. Министр культуры Республики Крым Арина Новосельская подвела итоги министерства за 2016 год и рассказала об основных задачах на 2017 год. У нас в этом году практически полностью будет завершено 2/3 строительства нашего Крымского академического детского театрального центра, в народе именуемого театром кукол. Во-вторых, будут отремонтированы новые в других регионах клубные учреждения, капитальные ремонты, большие образовательные программы, юбилейный наш фестиваль «Альминское дело», военно-исторические чтения, 80 лет художественному музею, по четверти века этнографическому музею Икала Слимену, 100 лет Ханскому дворцу музею истории, 200 лет Айвазовскому. Поэтому у нас громадье творческих больших планов. Я надеюсь, уверена, убеждена, что все они будут исполнены исключительно качественно. Председатель Госкомнадзора Заур Смирнов отмечает, благодаря тесной и слаженной совместной работе двух ведомств, Министерства культуры и Комитета по делам межнациональных отношений и депортированных граждан Республики Крым, полуостров развивается в своих лучших направлениях – культурной, социальной и религиозной сферах. Наш опыт, взаимное обогащение, взаимное знание той работы, которой мы занимаемся, конечно, позволяет достигать больших результатов. Так вот, по итогам прошлого года, сегодня мы об этом говорили, более 250 мероприятий по республике было проведено именно межнациональной направленности. И, конечно, они все с элементами культуры, где невозможно было обойтись без учреждений культуры. И будем эту практику продолжать, будем работать, поскольку в тесном межведомственном взаимодействии как раз-таки возможно достижение положительных результатов. Председатель Общественной палаты Республики Крым Григорий Иоффе считает, что стабильная межнациональная обстановка на полуострове является главной победой крымчан. И сегодня на полуострове равноправно развивается культура всех народов Крыма. У Крыма есть два безусловных достижения. Это сохранение межнационального мира, что бы об этом ни говорили, как бы ни клеветали наши враги. А межнациональный мир в Крыму сохраняется, и есть тенденция к тому, что он будет все крепче и крепче. И второе достижение, на мой взгляд, это стабильное развитие крымской культуры. Заместитель главы администрации города Саки Шериф Османов отметил большое внимание развитию культурного аспекта в городе. Стараемся идти в ногу со временем, развиваемся. У нас, кроме этого, функционирует много различных творческих кружков. Центр культуры, досуга, молодежи и спорта открыт, где в основном работаем с молодежью. Поэтому я считаю, что наш город достаточно неплохо развивается. Есть моменты, проблемные вопросы, как и везде, но я думаю, они преодолеваются. Также в ходе мероприятия были выслушаны доклады и обсуждены направления развития, проблемы и позитивный опыт их решения. Организация работы по профилактике коррупционных и иных правонарушений в Министерстве культуры Республики Крым. Асан Абибулаев, Дмитрий Низовой, телеканал «Миллет». Сегодня в Симферополе обсуждали взаимодействие представителей интеллигенции со средствами массовой информации. Об этом говорили в ходе встречи депутата Государственной Думы Российской Федерации Руслана Бальбека с работниками сферы культуры и образования. Депутат подчеркнул, что сотрудничество различных учреждений будет способствовать развитию создания новых проектов во благо Крыма. На сегодняшнем совещании, которое было призвано обеспечить взаимодействие между разными учреждениями культуры, образования с участием телеканала «Миллет»,
для формирования и разработки новых культурных, образовательных, информационных проектов, которые бы смотрели бы в будущее и дали бы для крымчан, для крымских татар картину будущего. В мечети микрорайона Фонтаны откроются бесплатные курсы крымско-татарского языка. В пресс-службе Духовного управления мусульман Крыма сообщили, что курсы начнут работу 4 марта. Занятия будут проходить 2 раза в неделю. Программа курсов направлена на развитие разговорных навыков общения, а также на формирование понимания грамматики литературного крымско-татарского языка. Занятия могут посещать все желающие. 65-летие в этом году отмечает заслуженный художник Украины и Крыма, известный скульптор Айдер Алиев. Вместе с тем он известен как и талантливый живописец, график, фотохудожник. Сегодня в Крымско-Татарском музее культурно-исторического наследия состоялось открытие его персональной выставки, на которой представлены работы мастера в разные годы жизни. Там побывала и наш корреспондент Султания Меджид. Так началось открытие выставки, посвященной 65-летию заслуженного художника Украины и Крыма Айдера Алиева. Он считает своим долгом говорить со зрителем о сложных проблемах, стоящих сегодня перед каждым, о силе, слабости ее преодоления, о любви и дружбе, о семейных ценностях и крепости народных традиций. На этой выставке представлено больше 20 скульптур. Эти скульптуры выполнены в бронзе, в камне, в дереве. В различных материалах и даже в ракушке. Здесь представлено также около 10 работ живописных и 5-6 графических работ. По мнению художника, любая выставка должна быть говорящей, ведь пластическое искусство – это не только эстетическое наслаждение, но и попытка выразить свое отношение к окружающему миру. Особенно я горжусь, что здесь мы отвели раздел, посвященный моей бабушке Хатидже Бубо Алиевой. Ее работы хранятся в Российском этнографическом музее города Санкт-Петербурга. Я в январе месяце был там, смотрел, изучил, прорабатывал. И, конечно, меня очень вдохновило вот эти работы в технике ойма. Поздравить Айдера Алиева с открытием выставки пришли его друзья, близкие, коллеги и ученики. Я хочу сказать, что я много лет знаю этого художника, мастера, скульптора, который постоянно нам преподносит какие-то сюрпризы, в приятном смысле слова, что действительно это человек творческий, который постоянно творит. И мы видим, что он разносторонний. Хочу поздравить через телеканал, пожелать ему творческого долголетия, чтобы его работы нас только радовали и привлекали всех наших гостей, чтобы увидеть и познакомиться с его творчеством. На выставке я увидел новые работы Айдера Веровича, в частности графику и живопись. Для этого я ни разу не видел и очень рад, вдохновился сам работать, поэтому очень доволен тем, что я тут увидел. В частности, скульптуры очень меня обрадовали, они очень разносторонние, там есть над чем подумать, поразмышлять, поэтому я очень доволен, что сюда пришел. У всех крымчан и гостей полуострова, желающих увидеть экспозицию, еще есть возможность окунуться в мир искусств и посетить выставку в Крымско-Татарском музее культурно-исторического наследия. Султания Меджид, Энвер Аблязиз, телеканал Миллет. Мы напоминаем, 3 марта юристы Госкомнадзора проведут юридическую консультацию в Судаке в администрации города по адресу улица Ленина, 85А. Телефон для справок 387 80. На сегодня это все новости. Увидимся с вами уже завтра в привычное время, 13:00. Наш информационный отдел продолжает следить за ситуацией на полуострове и готовить сюжеты к следующим выпускам. Оставайтесь с нашим телеканалом и будьте в курсе всех событий. До завтра.